Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Знаете, что я поняла? Жить посредством несложно. Сложно найти средства, по которым можно жить. А мы придумываем, как лучше использовать красивые кусочки ткани. Конечно, эти ткани можно использовать и большими кусочками. Сшить красивый плед из квадратов. Но мы попробуем сделать очень интересный блок. Нарежем полоски шириной 6 сантиметров. А теперь начнем соединять их между собой. Самый простой способ – сшиваем попарно. Светлое с темным. Строчку делаем мелкой, крепкой. Шьем гирляндой, нитки не обрываем. Экономим нитки, деньги, время, нервы. Закрепки обязательны. Отшитые пары разделяем, заготовки раскрываем. При этом обратите внимание, что припуски направляем в сторону более темной ткани. Швы тщательно расправляем и проутюживаем. Дальше сшиваем вместе уже готовые пары. В лоскутном шитье работа с утюгом обязательно на каждом этапе. Швы заутюживаем в одну сторону. При таком способе изделие получается крепче. Следующий этап – подравнивание заготовок. У меня получается квадрат 19 на 19 сантиметров. И получились у нас очень интересные детали. И что из них сшить? Какой узор придумать? Смотрите, вот самый простой вариант. Одни полоски размещаем вертикально, другие горизонтально. Если хотите, то можно остановиться на таком варианте. Смотрится очень интересно и оригинально. Но нам шаловливые ручки покоя не дают. Нас хлебом не корми, дай поработать. Лишь бы что-нибудь порезать. На наших заготовках рисуем диагональ. И пара движений ножницами, и у нас уже 2 треугольника. Вот здесь, девочки, советую не торопиться, не режьте сразу все заготовки, потому что есть хитрость, и про это вам не все скажут. Все детали раскладываем на 2 кучки, и срез в них будем делать по-разному. У нас должны быть зеркальные детали. А вот уже потом приступаем к сборке блока. У нас должна получиться длинная полоса. Рисунок как косичка-плетенка. Когда определились с раскладкой, приступаем к сшиванию деталей. Здесь главное не запутаться в рисунке. И еще один момент. Когда совмещаете детали, учтите, что шов будет начинаться в 7 мм от среза. Получилась у нас длинная широкая полоса. Ее можно использовать для каймы лоскутного одеяла. Но мы придумали свой дизайн. Для начала выровняем края, отрежем лишние углы. Измеряем длину готовой ленты и режем ее на 4 одинаковые части. У нас в работе 4 куска, длиной примерно 1 метр, шириной 13 сантиметров. Для начала увеличиваем размер, добавляем кайму, фиолетовые полоски ткани шириной 5 сантиметров. Пришиваем их сначала с одной стороны, потом с другой. Такие яркие цветные детали разделим каким-нибудь нейтральным цветом. Бежево-желтые полоски шириной 10 сантиметров.
Когда готова верхняя лоскутная часть, собираем сэндвич. Ткань для обратной стороны, бэк, потом утеплитель, а сверху топ. Бэк и утеплитель выкраиваем больше лоскутного верха. Все тщательно расправляем и закалываем английскими булавками. А после этого переходим к стежке. Работу начинаем с середины, потом движемся к краям. Шьем на обычной бытовой швейной машинке. Свободный край сворачиваем в плотную трубочку. Стежку делаем простой лапкой. Строчку лучше выбрать фигурную. Я ставлю трикотажный шов, зигзаг в 3 прокола. Так легче прошивать толстые соединения. Никаких сложных узоров делать не будем, просто прошьем вертикальными линиями. В конце ряда нитки отрезаем и новый ряд начинаем сверху, с той же стороны, что и предыдущий. Готовое полотно тщательно промеряем и отрезаем лишнюю ткань. Остается только сделать окантовку. Как пришить бейку, я постоянно показываю и рассказываю в своих видео. Сначала пришиваем с одной стороны, потом бейку отгибаем, дважды подгибаем и прошиваем. И получилось у нас очаровательное одеяло. Размер 1 на 1,20 м для самых маленьких деток. Конечно же, при желании вы можете шить сами нужный вам размер. Тем более, что сложных расчетов здесь не требуется. Девочки, дорогие мои, вы же понимаете, что я дала вам идею. Шейте, творите, вытворяйте. Не ждите чудес, чудите сами. Думаю, что у вас все получится гораздо лучше, красивее и интереснее, чем у меня. А свои результаты вы можете показать в наших группах ВКонтакте, Одноклассниках. Напоминаю, что полное собрание моих видео вы можете посмотреть на Дзен. Сейчас осваиваю и Рутуб. Огромное спасибо всем, кто поддерживает меня на Бусти. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!